ребят, рад видеть вас всех снова. Ну, короче, я создаю игры по FNAF, ну, пародии на FNAF. Но, блин, вот эти вот пародии на FNAF нельзя скачать на телефон или на компьютер. Я их просто придумываю, создаю звуки, все это, а потом играю в это в реальной жизни с друзьями. Короче, не буду долго нудить, но 5 ночей с гусем я уже закончила, и сейчас я буду создавать игру 5 ночей с Басиком. Да, 5 ночей с гусем я закончила, теперь буду создавать 5 ночей с Басиком, ну или Five Nights at Басик. Называйте как хотите. И вот так звучит звонок заместителя на 5-ю ночь. И этого заместителя его убивает Басик. И сейчас вы услышите вот это вот звонок на 5-ю ночь. Слушайте. Привет, это твоя 5-я ночь. Ну, короче, я, наверное, тебе сегодня анекдотик расскажу, потому что мне нечего вообще рассказывать. Короче, бежит ежик по травке. Идет ежик по травке, бежит и хохочет. Хи-хи, ха-ха. Ежику травка пиписька щекочет. Закончилась травка, гравий пошел. Ежик домой без пиписьки пришел. Ну, что бы вам такое еще рассказать? У меня еще есть также... Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Спасибо за просмотр. Спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока и подписывайтесь на канал и ставьте лайк. Еще так, короче, все пока.